Всем привет, кто зашел в гости на мой канал. Хочу сегодня с вами поделиться своими, так сказать, планами. Ну, планы это, скорее всего, громко сказано, потому что на самом деле я хочу закончить все свои начатыши, которые перешли с прошлого года. Начатышей у меня достаточно, так как изначально я думала, что это будет всего-навсего лишь 5-6 работ. Когда я вышивала, на самом деле мне так и казалось, что их не очень-то много. Но когда я немножко пошарила и подвела, так сказать, итоги, то, что у меня уже в процессе, их оказалось 13 штук. Итак, приступим. Перед вами лежит превью моего начатыша с прошлого года. Ну, я его, можно сказать, уже как бы и к финишам причисляю, но еще там осталось 1-2 раза присесть, и у меня уже будет все готово. Вот превью, шары, все вы их знаете. А вот то, что у меня получилось. Начинала я их в прошлом году, в новогоднюю ночь. Осталось мне совсем немножко. Осталось пробекать, немножко дошить водичку. Вот, а так, в принципе, это уже, можно сказать, практически готовая работа. Вот то, что у меня получилось. Это мой первый дим. Конечно, я в восторге. В восторге от процесса и от результата. Очень-очень мне понравился. Ну, так как это у меня уже, можно сказать, финиш практически, то на замену ему я, естественно, в новогоднюю ночь по традиции, так сказать, уже начала второй процесс. И это тоже Dimensions. Вот то, что я имею. И вот превью. Вы тоже знаете все. Зимняя деревенька. Очень красивая картина, мимо которой я, когда увидела, пройти мимо не смогла. И вот то, что получилось у меня на данный момент. Ну, здесь, конечно, уже у меня я присест, наверное, 5 или... Да, 5 вечеров посидела. И уже я вижу, вырисовывается хорошо моя картина. Тоже очень классно. Ну, здесь в основном, конечно, полукрест. Только вышивается вот церковь крестиком. Ну, работа, конечно, затягивает, оторваться невозможно. Так, это то, что у меня второе. Так, третья моя работа. Это Joy Sunday. Попробовала я китайские наборы, и что я вам скажу, я в них влюбилась. Это была нанесенка, вернее, это и есть нанесенка. Вот то, что я имею. Здесь тоже немножко уже осталось к финишу. Огромная. Просто огромная работа. Вышивается песня. Здесь тоже предстоит много бэкстича. Это еще, ну вот вы видите то, что мне осталось еще доработать. Ну, красота. В этом, конечно, букете чего только нету. И розы, и пионы, и сирень, и нарцисс я вижу. И здесь вот, по-моему, даже примулы, что ли, тюльпан, дельфиниум и царская корона.
Это тоже вот не скажу вам, чья это разработка, СТ или... Ну, не буду говорить, потому что я не знаю. Ну, а это, и сами понимаете, это реплика. Чья-то реплика. В общем, увидела. Тоже влюбилась. Результат шикарный. Это еще без бэкстича. Ну, я представляю, насколько это будет очень красиво. Кстати, без бэкстича, но виноград. Уже я начала обводить бэкстичем. Вот. Он здесь, конечно, квадратичный, легкий. Ну, посидеть, конечно, над ним нужно. Ну, особенно учитывая мою любовь. Надо настроиться. Вот, это третья моя работа. Далее, сейчас это все уберу. Далее у меня идет итальянский дворик. По сюжету мережка. Но опять вы видите, это Joy Sunday. Это тоже была нанесенка. Вот. И то, что я имею. Это процессы, которые, еще раз вам напомню, перешли с прошлого года. И они уже больше половины вышито. Тут тоже чуть-чуть посидеть. Но я вам скажу, начинаю я с большим энтузиазмом. У меня работа летит до 50%. А потом, когда уже я дохожу до середины, немножко пыл меня ослабевает. И я уже начинаю так вышивать. Когда соскучусь, тогда беру и тогда продолжаю тоже с большим удовольствием. Но когда уже практически на финише, я почему-то начинаю тормозить. Вот я вам поближе покажу. Здесь, конечно, я не представляю, это я вышиваю по нанесенке, но когда эта работа в оригинале, здесь очень много одиночек. Много одиночек, и вот 60 цветов это у Joy Sunday. Ну, так прилично. Цветов немало. Но результат тоже обалденный. В общем, я полюбила китайские наборы, и я от них отказаться не могу. У меня всегда в процессе будут китайские наборы. Это будет и Амишоп, и Joy Sunday с нанесенкой. Для ленивых вы скажете, ну, нужны такие процессы, отдыхалочки. Так, следующий у меня процесс 5 по списку, тоже Dimensions. И это садовая дверь. Вот я вам показываю превью. Тоже, я думаю, все его знают. Этот набор мне подарила моя дочь. Когда я вообще не ожидала, не было никакого ни праздника, ничего. Вот она пришла и говорит: мама, у меня для тебя подарок. И достает этот наборчик. Мне было, конечно, очень приятно. Я вообще не ожидала, вообще. И теперь, конечно, к этому набору особое отношение. Это превью. И то, что мы имеем... Я сразу же его распечатала. Ну, как я могла не начать? Сразу распечатала и начала вышивать. Посидела, конечно, над ним дня 4. Это все полукресты. Вот вы видите, у меня уже дверь получается. Вышивается полукрестом. Конечно, там и в 4, и в 5 сложений. Ну, вышивается легко, в принципе, но вот это, конечно, протяжка в много сложений. Вы знаете, насколько это приятно.
Вот такой результат. Ну, буду продолжать, естественно. И это 5-й мой процесс. Садовая дверь. Так. Следующий. Следующий на очереди. Это опять Joy Sunday у меня. Dimensions вместе с Joy Sunday. Это не знаю даже, чей это сюжет. Наверное, Мирабилия. Ну, не буду говорить. Вот, это превью. Вот она такая барышня. Вышиваю я тоже по нанесенке. Вот, тоже я ее начала. Попробовала. Вот это королева. Моя королева. И даже я попришивала бисер. Бисер я взяла тоже их китайский. Вот то, что получается. Ну, это, так сказать, тоже откусила я этот наборчик. Ну, вот она, я думаю, тоже будет шикарная, несмотря ни на что. Пускай это не на равномерке вышито. Но меня, честно говоря, не смущает. Я люблю вышивать и по Аиде, очень люблю. Пробую равномерку. Пробую. Чуть-чуть у меня там есть примитивчики на равномерке. Ну, не знаю, конечно. Как бы сказать, что я прямо в восторге от равномерки, не могу. Следующим процессом у меня идет жар птица. Это уже 7-й процесс. Вот такой вот котенок. Этот набор подарила мне моя подружка. Естественно, если мне подарили, я должна тут же сесть и вышивать. И что я имею на сегодняшний день? Вот такой вот у меня результат. Конечно, сядь же и вышей, но такой же он красивый и яркий. Канву я не меняла здесь. Вышиваю на родной. Конечно, не вах, но ничего. Ничего. Результат мне нравится. Процесс приятный. Вот такой вот котейка у меня получается. Вышиву, конечно, обязательно. Самое главное о нем не забывать, потому что я вот вышила, отложила его, как говорится, в долгий ящик, забыла о нем вообще. И так он себе лежит. Так, это у нас был 7-й. 8-й процесс у меня вот такие вот ирисы Аталанта. Тоже покажу сейчас то, что я имею на сегодняшний день. Вот то, что получается. Ну, как я вам говорила изначально, когда иду к финишу, я должна какое-то выдержать, вот не знаю, вот прямо, ну, торможу. На финише просто у меня тормоза. Ну, получается, конечно, класс. Бэка здесь тоже надо будет много. Тут еще и повышивать мне тоже хватит. Но в целом, конечно, они очень красивые. Нежная работа. Прошу прощения за то, что она помятая. Конечно, вот она у меня уже около года лежит. Да возьмишь и закончи. Нет.
Надо дать вылежаться. Ну вот, это мой 8-й процесс. Сиреневые ирисы. 9-й. 9-й у меня вот опять Китай. Но это уже не Joy Sunday, а Dream Pattern. Вот такие вот подружки. Сюжет этот, если я не ошибаюсь, от Мережки. Вышиваю по китайскому набору. Вот моя первая девочка. И заказала я еще с ниточками шелковыми. Вот не смотрите, здесь у меня, конечно, глазик. Это первый французский узелок, который я вообще тоже училась делать. Он у меня уж очень большой получился. Это надо будет переделать. Вышиваю шелковыми ниточками китайскими. Ну, вот то, что получается. Получается неплохо. Процесс мне нравится. И вот я думаю, результат получится тоже шикарный. Вот такие вот девчули. Класс. Это был 9-й процесс. 10-й мой процесс. Очередной китаец. Вы видите, как я очень люблю китайские наборы. Ну просто. И тоже нанесенка. И что у меня есть? Так. Вышила я немного. Вот вы видите сразу то, что вышито. Так как это нанесенка, он будет огромный. Огромный. Ну и то, что вышито. Вот как это получается. Очень люблю вышивать по нанесенке. Ну прямо, вы скажете, вот лентяйка не хочет работать, сидит и вышивает то, что уже, как говорится, в рот положи и проглоти. Ну вот такая я, без этого жить не могу. Вышиваю и такие наборчики, и счетные. Вышиваю и кайфую. Хорошо они мне заходят. Вот то, что есть. Это я вышила тоже, наверное, раза 3-4 присела. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть. И будет красота. И это были розы, да, на 10-й. А 11-й процесс. 11-й. 11-й. Вот мой 11-й. Превью не покажу, так как я вышиваю по схеме с интернета. Вышиваю мирабилию. Даже не скажу, как она называется. В общем, это мирабилия с розами. Постараюсь вставить вам картинку. Купила огромную простыню, отрез ткани. Это у меня Бритни Лугана, 28 каунт, номер 3270, дробь 264. Вот, я ее даже не оторвала, чтобы помнить, на чем я хоть вышиваю. Ну, как я сказала, я с равномеркой еще толком не познакомилась. Это моя, можно сказать, даже первая попытка. Все трежерсы у меня на нее есть. Бисер Милхил. Все есть. Ниточки купила. Ну, схема с интернета. Скачала, собрала и пытаюсь вышивать.
Вот такие вот крестики получаются. Я думаю, результат будет бомбический. Такая вот мирабелька. Вот я развела сколько процессов. Не могу зациклиться на одном, сесть и вышивать. Вот каждый день у меня что-то новое. Мирабелия была. Это 11-й процесс. Поехали дальше. 12-й. 12-й. А 12-й у меня Нова Слобода. И прошу прощения, превью тоже не покажу, так как я его где-то посеяла. Не могу найти вообще даже близко. Вот такие вот коты. Я думаю, вы тоже их знаете. Котики. Нова Слобода. Уже с нанесенным фоновым рисунком на дизайнерской канве. Вышивается очень классно. Ниточки Аврора. Крестики классные получаются. Вышивать приятно этими ниточками. Ну вот, тоже стартанула. Отвлеклась на какие-то другие процессы. Но этот у меня уже лежит, наверное, года 1,5, а то и 2. И тоже я о нем благополучно забыла. Вот. Вот такие вот у меня планы в этом году. Продолжать и вышивать, и заканчивать то, что есть. Конечно, хотелось бы так верить в это, но вы же понимаете. Я не знаю, что будет завтра. Завтра подвернется что-нибудь интересное, и все. Сразу хватаешь и вперед. Нова Слобода коты, это был 12-й процесс. 13-й процесс Абрис Арт. Вот такой вот летний сюжет. Я не знаю, это, наверное, тоже чья-то копия. Оригинальный не скажу вам. Кто оригинальный, может это... Ну, в общем, не буду врать. Ну, вот у меня наборчик Абрис Арт. И что я навышивала. Вышивала я. Ох, он у меня, конечно, здесь затянутый. Ой, прошу прощения. Прошу прощения. Потому что я его за собой везде возила одно время. Вышивала. Потом отложила, и все. И лежит он, ждет меня. Ждет. Когда дождется, не знаю. Вышивается, конечно, легко и просто, потому что здесь канва 14 каунта. Огромная получается работа. Огромная. Количество цветов здесь 58. И размер готовой работы 23 на 15. Да нет. Она побольше будет. Ну, в общем, вот такая вот красота должна получиться у меня в итоге. Так, настраивайся. Вот, это была 13-я моя работа. Вот такие вот дела, девочки. Хотелось бы, конечно, очень-очень все закончить. Вот я уже тоже начала вести маленький такой рукодельный, в общем, шпаргалку себе. Написала, все подоставала, потому что в конце года, как говорится,
позабываешь половину. Я же говорю, вышивала, мне казалось, 5 или сколько там сюжетов, но я не думала, что у меня их 13. Вот. То, что вот имеем, теперь буду над этим работать. Это хотелось бы так, конечно. Вот. Спасибо вам большое за просмотр. И встретимся во следующих видео. Всем пока-пока.